На ремонте Opel Agila человек приехал с проблемой. Постоянный стук спереди автомобиля. Обращался он в сервис, ему осматривали на подъемнике автомобиль. Ничего такого серьезного не нашли. Сказали, возможно, рейка постукивает. И сегодня он приехал ко мне. Я также сделал осмотр. Проверил саленблоки, шаровую, рулевую. Все в пределах нормы. А что стучало, сейчас покажу. Вот она, наша опора, виновник стука. Появился зазор, видимо резинка уже начала отрываться от металлического корпуса, и это все на неровности дороги болтается, стучит. Сейчас я демонтирую стойку, покажу поближе, в каком состоянии будет опора. Стойка демонтирована. Вот она, посмотрите состояние опорного подшипника. Это просто каша. Гайка затянута, я гайку не отпускал еще. Вот так вот все здесь это болтается. Я представляю, какой стук был на неровностях. Меняем опору на новую. Вот она, опора снятая, а резинка болтается полностью. Вот она новая. Вот эта часть, она неподвижная. То есть ничего не люфтит, не должно люфтить. Заменил обе опоры. Левую стойку еще не поставил. В общем, обе опоры болтаются, разбитые. Осталось установить стойку, и можно отдавать этот автомобиль хозяину. На ремонте Geely Emgrand. Пробег 110 тысяч у нее, один хозяин. Человек приехал с проблемой, машина стала неуправляемая, неотзывчивая, плюс появились стуки в передней подвеске. Сделал я уже осмотр на ней. Сейчас покажу, в чем проблема. Демонтировал передний рычаг. Смотрим состояние саленблока. Вот этого вот заднего. Вроде на вид не разорванный, по крайней мере вот здесь, где они обычно рвутся. Он отслоился от самого корпуса. Вот в таком состоянии он держится буквально там на волосинке. Сейчас это будем перепрессовывать. Аналогично это у нас правая сторона, с левой стороны такая же беда. Далее рулевая рейка. Вот стоит саленблок на рулевой. И при вращении руля рейка смещается довольно сильно вправо-лево из-за вот этих вот разбитых саленблоков. Один спереди, другой сзади. Сейчас постараюсь показать, как это все болтается. Вот такие вот люфты на саленблоке. Одну сторону перепрессовал саленблоки, передний и задний. Оба сразу поменяли, хотя в принципе передний был еще живой. Было решено просто заменить комплект. На второй стороне саленблок не такой отворотый, ну уже тоже виден износ. Пошел он отрываться. Также заменим саленблоки в паре. Кстати, шаровые у нас остаются, шаровые в идеальном состоянии. И пыльники, и пальцы тугие, ничего не болтается. Достал я один саленблок рулевой рейки. Вот он. В общем, суть в том, что вот этот саленблок, это получается вроде бы как он с заднего амортизатора Chevrolet Niva. Он подходит туда. Узнавал я, сколько стоят оригинальные саленблоки.
В магазине сказали 1500 за штуку и 2 недели ожидания, то есть ждать их надо. Где-то в интернете хозяин автомобиля вычитал, что подходят именно вот эти саленблоки Chevrolet Nivы, и решили попробовать. И действительно, саленблок получается по диаметру на 3 мм шире, чем штатный. Я его попробовал туда запрессовать и плотненько он залез. И в принципе и по высоте он подходит, все нормально. То есть саленблоки можно ставить вот эти. Как я менял я его не снимая рулевой рейки. Вот он. Не подлезть камерой, сейчас постараюсь показать. Вот он, это уже новый саленблок, стоит спереди. Я приопустил на 4 болтах подрамник, открутил 2 болта вот этих вот саленблоков, ключиком на 15 неудобно, но подлезть можно. И запрессовывал я его, все смазал силиконовой смазкой и с помощью монтировки вот таким вот образом упирал потихонечку в КПП и задавливал его. Зашел он довольно-таки плотно. В общем, сейчас я поменяю аналогичным способом второй саленблок и буду собирать, ставить болты. Уже в конце подергаю рулем, проверю, как они там себя чувствуют, эти саленблоки. Ну, я думаю, что будет все нормально. Установил второй саленблок. С этой стороны еще проще. Из-под колеса отвертка выковыриваешь и также все смазываешь силиконовой смазкой, монтировочку упираешь в поперечный стабилизатор и задавливаешь. Этот зашел даже чуть поплотнее, пришлось повозиться с ним минут 15, чтобы он туда залез. Все, теперь можно устанавливать болты и прикручивать. Кстати, диаметр внутренней втулки тоже под штатные болты подходит тоже идеально. Цена вот этих вот саленблоков китайских оригинальных, как я уже говорил, 1500 за штуку. Это в нашем регионе, в магазине, где я всегда заказываю запчасти. И ждать их 2 недели. Мы же установили саленблоки от заднего амортизатора Chevrolet Niva. Цена вопроса была 90 рублей за штуку, то бишь 180 рублей всего. Ну, я, конечно, не знаю, насколько их хватит. Посмотрим. Ну, сели они туда хорошо, плотно. Должно все быть нормально. Затянул саленблоки на 2 болта. Рейка не гуляет. Стоит хорошо. В общем, с саленблоками закончили. Так, сейчас еще надо перепрессовать ступичный подшипник и заменить втулки стабилизатора, потому что они тоже разбитые. И можно устанавливать рычаги с новыми саленблоками. Слышно, какой сильный гул. Хотя у хозяина авто спросил, он говорит, да вроде на скорости ничего не шумело, не слышал. Дособирал этого китайца, опустил машину, уже протянул все саленблоки. Также заменили рулевые наконечники, потому что на старых пыльник был порэпанный и пальцы уже были довольно слабые, поэтому было решено заменить их в паре. Новенькие втулочки тоже установлены. Также подергал еще на опущенной машине рулем, проверил саленблоки вот эти вот, которые мы меняли на рейке. Ничего не болтается, все нормально. Осталось сделать развал схождения и в принципе можно отдавать автомобиль хозяину.